Задняя подвеска ходит на Мерседесах довольно-таки долго. И развал тут делался, тут все уже по-свежему прям. И намного реже приходится ее обслуживать. Все перещупано, переделано. Вот она вот катится спокойно. С этим колесом, с тормозами все окей. Как и с этим. Задевает пыльник за диск тормозной. Решается простым отгибанием пыльника от диска.